Луми и облако обиды. В древнем лесу наступило ясное утро. Луми, маленькая серебристая лисичка с янтарными глазами, радостно бегала по поляне. Рядом с ней скакал бельчонок Реми. Они собирали шишки, догоняли друг друга и смеялись. Луми собрала у своей нор особенный мох, мягкий, душистый, светящийся от утренней росы. Она с любовью укладывала его в уголок, чтобы сделать уютное место для отдыха. Но Реми, не заметив, во время игры с разбега прыгнул прямо в мох, раскидав его повсюду. «Эй!» — крикнула Луми. «Ты все испортил! Это был мой мох!» Реми остановился, прижал ушки, но ничего не сказал. Он сник и, не оборачиваясь, быстро убежал вглубь леса. Луми фыркнула и отвернулась. Ее сердце стучало обиженно и зло. Когда Луми вернулась к своей норе, она заметила над собой маленькое серое облачко. Оно тихо плыло, следуя за ней. Чем дольше Луми думала о том, как ее обидели, тем больше становилось облако. Оно заслоняло светлячков, тускнел лес, становилось зябко и одиноко. Другие звери, заметив облако, обходили ее стороной. Луми чувствовала, что ей становится холоднее, но ничего не могла с этим поделать. Луми пришла к старому барсуку Торгу. Он сидел у своей норь, рядом горел маленький костер. «У тебя за спиной? Не дождик, Луми», — сказал он, глядя на облако. «Это облако обиды. Оно питается чувствами, которые ты носишь внутри». «Я не виновата!» — буркнула Луми. «Он сам наступил. Я так старалась». Торг кивнул. «Иногда боль говорит громче слов. Но если хочешь, чтобы облако исчезло, нужно не прятать боль, а поговорить с тем, кто в твоем сердце». Луми осталась одна под деревом. Она вспомнила, как Реми делился с ней орешками, как однажды закрыл ее своим пушистым хвостом от ливня, как всегда ждал ее по утрам, чтобы прогуляться с ней по любимой тропинке. «А я!» — прошептала она. Облако чуть дрогнуло, но не исчезло. Луми нашла Реми у ручья. Он сидел на камушке и смотрел в воду. «Реми», — тихо сказала она, — «прости, мне было очень обидно, но я не должна была кричать. Ты ведь не хотел этого?» Реми поднял взгляд. Его глаза блестели, но он улыбнулся. «И ты меня прости». «Я хотел тебя удивить и прыгнуть рядом, а не в мох». Луми засмеялась сквозь слезы, и в этот момент облако над ней растаяло, как пар. Над ними вспыхнули светлячки, и воздух стал теплым. На ветке неподалеку сидела мудрая сова Мира. Ее глаза мягко сияли. Иногда даже самые серые облака приносят самый теплый дождь. «Если дождаться», — прошептала она. Луми и Реми вернулись к поляне. Вместе они собрали новый мох, даже лучше прежнего. А вечером у костра Луми сказала: «Я поняла, иногда важно просто сказать «прости», и облако растает само». Звезды в ту ночь светили особенно спокойно. Продолжение следует. Спасибо, что были с нами в этой истории. Пусть даже самые серые облака в вашем дне превращаются в теплый свет. А если захочется еще одной сказки, Луми обязательно расскажет ее. Подпишитесь, чтобы не пропустить следующее приключение. Скоро вернемся с новой историей.